Доброго вечора, шановні глядачі українськомовної телекомпанії Столиця. Як ви бачите, зі мною сидить дуже шановна, дуже поважна пані, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни Олеся Олександрівна Вальдман. Жінка, героїня, яка в свої 18 років почала війну Велику Вітчизняну медсестрою, як вона каже, сержантом старшим сержантом медичної служби почала в Києві війну, пройшла чотири фронти, пройшла всю Польщу, дійшла до Берліна, і як вона каже, що на першій колоні справа розписалася в Рейстагі, коли ми здобули перемогу у Великій Вітчизняній війні. Користуючись нагодою, передаю її слово і вона хоче привітати всіх учасників бойових дій Великої Чізняної війни, міста Києва, визволителів Києва, з Днем Визволення Києва. Ми з вами пройшли все, що треба було пройти. Ми з вами зробили все, що можна було зробити. І ще й дожили до таких сідих і таких поважних літ ще й дожили до сьогоднішнього дня. Бажаю здоров'я вам, довгих ще літ, вам, вашим дітям, вашим онукам у нашому квітучому Києві, у нашій великій, прекрасній Україні, міцного здоров'я, до, добрих дітей, хороших внуків, щастя і долі в нашій. стране, за которую мы так дорого заплатили. Скажите, пожалуйста, вы говорите в таким поважном виде. Сколько ж вам лет? 91 и два месяца. Девяносто и два месяца? Разумен. Сотню, сотню вы уже разделили. Это разбили. остатки прошлой роскоши, в общем, Понятно. Понятно. Скажите, а вот когда вы вот в Киеве начали войну, в Киеве, страшно вам было? Нет. Нет, нет, не было страшно. Было как-то оскорбительно и обидно. И, и страшно хотелось что-то что скорее сделать, чем-то скорее помочь. Потом пошли мы работать, послали нас, вернее, работать в, на вокзал. Возвращались беженцы оттуда, семьи советских служащих с детьми. Дети плакали там на вокзале, мамаши тоже горевали. Это какой год был? Это первый, дни, второй, третий, четвертый день войны, это 41 год. Там мы поработали несколько дней. Потом я узнала о том, что открылись курсы, открываются курсы военных медсестер. Я, конечно, сразу записалась на них и окончила эти курсы за июль. Они как начались и закончились в июле. Это были очень краткосрочные курсы. И 7 августа нас уже мобилизовали. Бомбежка обсыпала меня, я вся вставала в полуобморочном состоянии, но выжила. Меня кто-то берет, я не знаю, кто меня берет, но я бывала в сложных ситуациях, но как-то все время это все проходило вы знаете, об, обо всем об этом очень трудно говорить, потому что это так долго, так много. Я знаете, что только хочу сказать? Как мы уходили из Киева. Вот когда нас собрали уже из дома для отправки, мы пошли искать военкомат, который бы нас зарегистрировал и оформил. Все военкоматы уже не работали. Один только ленинский военкомат мы нашли, вот он нас оформил и отправил. Нас вот девчонок, значит, отправили туда, в, уже в этом в телячьем вагоне, весь испачканный телятами. Мы стояли там, сесть негде было. И ехали много часов, стоя, с открыт, с, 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 в, этом, в теплушке с раскрытой дверью, и шел дождь все время а мы всю дорогу молчали всю дорогу вот стояли молчали ну потом приехали значит туда там нас уже оформили самое маленькая, смешное, самое смешное то что для меня не было моего размера формы значит всех девчонок одели а меня, маленькая хрупкая а на меня не было ни сапог ни ни одежки значит они все ходили шли там строем с солдатами, а я одна бежала за ними вслед в тапочках. Но это недолго было. Потом уже что-то нашли для меня, ну, это дали ложки-котелки, и ложку, значит, за эту самую, за халяву. Котелок всегда при себе тоже к этому, к поясу при, прикрепляется. Ну, в общем, пошла такая жизнь уже... Помните, помните своих первых раненых? Вот какое ощущение было, когда вы увидели окровавленных бойцов, которым вам вы спасали? Вы знаете, держались. Мы в основном все держались. Мы прошли маленькую тренировку, еще успели в школе, как, это в госпитале, когда еще в Киеве были. Нас водили по больницам, нам показывали это все, так что мы уже. Были Я готовы мы, психологически? Мы готовы были немного, да, к этому. Но, ну, конечно, это всегда трудно. Всегда трудно. Вот был, скажем, такой случай. Как-то к нам в полк, то есть, ну да, в наш полк, наш госпиталь приравнивался к полку. Это был полк, который шел за армией, 33-я армия, все, все время в одной армии Я была, у меня медаль-ветеран. 33 армии даже есть. Это летел самолет, который много дней нас тревожил, все время летал над нами, высматривал аэродром. Где это авиачасть, где аэродром? Но никак не, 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 не обнаруживали. И мы уже знали время, когда немцы прилетят. Они очень аккуратно это делали. У них, так сказать, свое расписание по часам. По да. часам да. Наши врачи уходили в сторону в поле, там сделали себе этот биндажик небольшой. Ну, а мы, конечно, девчонки там оставались, так кто где притулится, кто где постоит. И вот после того, как я уже встала и вышла. Значит, там был военный госпиталь в этом селе, так я да, понимаю. Да, да. Ну, мы стояли, стояла наша часть, наш госпиталь. Я вышла, значит, прихожу, иду, пришла уже туда, узнала, что штаб тоже, то есть, ну, центральную часть мы-то отошли гуляя, что сам тоже бомбили, но обошлось без жертв. Какая-то такая была мелкотравчатая, такая была вот было такое наступление непонятное. Через час примерно к нам пришли два грузовых автомобиля, груженных ранеными, так они лежали один на другом, один на другом, все было забито. Открыли борт, так кровь полилась просто, вот так струйками, стройками, в песок полилась по лесу. Оказывается, что эти э, самолеты все время разыскивали эту авиачасть и наконец ее нашли в этот день. И они ее разбомбили так, что там некому даже было этих ребят перевязать, да, оказать им первую помощь, пока нашли пару этих машин. Привезли к вам. И привезли к нам в полуторках вот этих, этих раненых. Ну так, так крови мы видели, видимо, невидимо. Много людей умирало, вот раненых умирало, которых Много. приходилось хоронить. Много. Очень много, к сожалению. А хоронили их там же или отвозили куда-то? Как это происходило? Расскажите нам, пожалуйста. Как это происходило? Значит, что я вам расскажу, какой. Вот однажды так получилось, что когда мы приехали в очередное место, где разбивали свой, самый, свой лагерь, оказалось, что Рядом с нами в одной из деревень рядом с нами есть очень тяжелые раненые, которых не смогли эвакуировать, эвакуировать и нам нужно ждать самолета, только санитарного самолета. И поскольку, значит, мы уже приехали вслед за первыми, вслед за частями, нам нужно уже нам забрать. На подножке автостопа, значит, туда доехали мы. Там несколько изб, абсолютно пустая деревня, деревня никого нет, еще всех выселили, значит, все пусто, все тихо, и в каждом, в каждом, в каждой избушке, вот вначале их было штук пять или шесть изб, наверное, значит, лежат рассортированные уже раненые. Я сразу вступила в ту, вошла в, тот, в ту избу, где лежали раненые в голову. Я вхожу на полу солома. Все они лежат, значит, на соломе. И первый же хватает меня сразу за ногу, за сапоги. Сестра, сестра, отдай мой кисет. Вот где-то здесь мой кисет. Отдай мой кисет. Я наклоняюсь, я ищу, я шарю, где кисет, какой кисет, нет кисета. Они мне говорят, это он уже просто бредит. бредит. Ладно. След второй лежит и поет. Ах, только дожить бы, до свадьбы женить бы и обнять любимую свою. Опять папой помолчит, помолчит лейтенант с орденами, такой молодой, красивый. Третий сидит парень, вроде грузина. У него вот так вот все на голове намотано, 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 черные глаза такие, почти ничего не понимает, ничего не говорит. У ну, меня к, к нему подзывает, оказывается, у него все это съехало. И там вот так снята вся эта, череп снят, и там вот так этот дышит мозг. Дыры. Да, а у меня не стериль, это уже было так. Внезапно я еще не успела не разложить этих, этих своих Медикамент. лекарств, медикаментов. Медикамент. Да. И, и пришлось мне просто его поправить кое-как, этот самый тюрбан, и дать ему что-то вроде платочка. И так он лежал с такими глазами. Ну и так далее. В другом месте, в другой избе лежали ребята, у которых ранения в ноги. Им, значит, на, на, положили такие шины. И они лежали уже дня два, может быть, или дольше, не перевязанные, и они кричат, сестра, нас за заживо жрут черви, давай на перевязку. Когда взяли их уже, нашли врача, там, как, это надо ходить по избам искать, где еще врач этот, от которого те оставили люди, предыдущий госпиталь оставил нам врача. Мы их, этих ребят принесли, значит, устроили там, в свободной избе стол, там покрыли клеенкой, все это. Стали ему развинчивать эти все винты. И когда все это разняли, он полил кислотой. Такая поднялась кислота. И эти вот такие вот белые жирные такие черви все на пол посыпались, посыпались, посыпались. Они ползают тут. И все. Кончилось дело в том, что я ходила вокруг, помогала ему. И под моими ногами все время хрустели эти самые белые э, черви. Им щекотно ужасно, больно. И, и, и потом одна мысль о том, что их действительно жрут заживо черви, убивал их мальчиков. Ну так вот этот, который на второй день... Вы знаете, что он мне говорил на второй день? Он мне говорил, сестра, возьми чайную ложечку и выцарапай мне глаза. Возьми чайную ложечку и прочисти мне глаза. И все время хватал меня за халат, когда я мимо проходила. Который смысле, раненый голову, которому вот, вы сделали который, перевязку, который дышал? Нет, нет, это тот, который кисет искал. Сначала он искал кисет, потом он стал говорить, что... Вот, ну, я же не, не специалист по, по, по разбитым головам и так далее. Я могу только перевязать, могу успокоить, могу... Там. Дать лекарство. И, лекарство какое-то дать, да. Но... И, в общем, на следующий день он уже умер. И что? Два санитара завернули в простынку, вынесли на окраину, выкопали ямку, хоронили одного. Потом умер лейтенант, тот, который все пел, ах, только дожить бы до свадьбы, женить бы. Оказался Лейтенант, орденоносец, молодой парень, по жен, фотографии жены и сына. Жена тоже молодая, красивая, ребенок с ними тоже завернули, тоже похоронили туда. И в общем так их несколько человек. Этот, этот дожил как раз. Ну и а самолета нет и нет. Самолет не летит и не летит. Наконец у меня уже вообще все вышли все медикаменты, и мне пришлось ехать туда, где наш госпиталь Чтобы в взять городе, медикаменты. взять медикаменты. Ну тоже вышла на дорогу, а тут по дороге машины идут, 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 и все, слава богу, уже идут с надписями на Берлин, смерть Питлеру, вся, всякое такое. Вот. Ну и конечно на подножке опять постоишь на подножке. Приехал я туда. Вернулась, а уже в самолет побывал. Взяла все, вернулась, а уже никого нет. Приехал самолет, самолет и их забрал, прилетел. И прилетел и забрал их, да. Так что вот пришлось мне вот так с ними. Это же, ну как какую-то душу надо женскую иметь, чтобы вот это Дынести. вот и вы, выдержать. И это на каждый раз. Один умирал однажды. И... Известно было, что с ним уже ничего, он безнадежный, нельзя ничего с ним сделать. И он умирал, и это вот, вот, очень потел и очень маялся. И, и, и я наклонилась как-то над ним, значит, так что-то ему поправить. И он меня как охватил, вот так вот, как к себе прижал. И, значит, у него начались уже конвульсии, уже он стал кончаться. А я. Не могу руки его снять. Ражать. Мне жалко рожать руки его. Вот думаю, может быть, ему так легче. Он меня прижимает к себе. Может быть, ему так легче. Но потом уже он успокоился, значит, все, отпустил меня. И я тут же рядом, а рядом печка стояла, это уже в деревне какой-то было, там, знаете, около припечка так стоял, mm -hmm. стояла его кровать. И я сразу там свалилась и отключилась. Когда пришла в себя, ну что... Рука моя лежит на чем-то таком холодном, смотрю на это на, уже на холодном трупе, это моя рука лежит, а я, я рядом сплю. Ну и полным полно такого. Вы на виделись таких ужасов, что а каждый раненых человек может это перенести? раненых, когда привозят. Они же обожжены все. У них же руки вот так и наложены эти. Но ну, не просто бинт кладут, а сначала делают из проволоки такой каркас, а потом уже бинт накладывают. Их надо кормить, их надо поить. Их, кроме всего прочего, надо еще и в туалет отвезти, потому что он же сам ничего не может. Ну, тут сразу, слава богу, ребята выручали всегда. Другие раненые, у которых руки работали. Руки-ноги, они их, значит, уводили куда-нибудь там по этим самым делам. А когда нужно было, так и помогали, держали и помогали. Ну, куда, куда уже денешься. Так вот эти ребятки все обожженные пришли. Значит, их надо кормить тихонечко так, немножечко. И я спросила, не, не, не знают ли они случайно, назвала фамилию одного раненого, который был у нас, очень красивый мальчик был. Он такой капитан он был. Совсем молодой еще, орденоносец. И так я, ну, я по всему видела, что он как-то неравнодушен ну, не, не ко мне. Когда я приходила, он краснел, все мялся, так, знаете, все такое. А когда уже уходил, он меня попросил выйти с, с ним. Ну, мы же землянка, как обычно, значит, выйти в тамбур в этот самый. И можно я тебе можно поцеловать тебя? Ну я ему подставила щечку, он меня поцеловал. Ну, ушел. Я спросила, не знаете ли вы этого? Он говорит, как же знаем, это же наш командир. И они спаслись, а он погиб, погиб. Когда он к нам пришел, мы посмотрели такой молодой, такой красивый. И не поверили тому, что он может быть нашим командиром взвода нашего. Но потом он оказался, показал себя очень хорошо, оказался смелым, толковым. И они уже оценили его по-настоящему. У него уже был еще один орден, дали ему за это время. Но вот тут он как раз перед этим погиб. Так жалко было уже, когда как, как свой вроде бы ребенок. Он вам тоже нравился, да? Ну, как сказать, Молодой девушке. Он тоже нет, вам понравился. Нет, нет. Понимаете, мы были в особом положении, во всяком случае, так, так старались мы, что нельзя было об этом говорить, нельзя было об этом думать, потому что они приехали, влюбились. Они, у нас девчата все молодые, они попали в такую обстановку, что можно хоть немножко расслабиться. А потом сразу уезжать им нужно. И начинаются эти слезы, прощания. Был у нас еще такой случай. Приехала к нам новая моя сестра, она не знала наших правил. так Мы между собой, девчонки, так держались, чтобы, если даже любовь, так чтобы это было тихо, мирно, спокойно, чтобы не на глазах, вышли куда-то там в стороночку, посидели, поговорили, всем поцеловались, и, и, и чтобы никто не видел, другие же ревнуют, другие же не могут этого видеть, раздражаются, кричат. Ну, а это новая приехала моя сестра, она не знала еще на жит и она, значит, одном, одному офицеру улыбалась, и одному солдату улыбалась, а когда их выписали обоих сразу, у -у -у -у. и оба получили оружие, потому что они у нас оружия не, не имели, офицеры сдавали свое оружие в полку, у нас был этот, э, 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 охрана, это батальон охраны наш, туда, туда сдавали офицеры оружие а солдаты оставляли оружие все там значит потом счастье в своей там получали ну уже получили оружие получил офицер вернее получил уже свое твое оружие ну и наверное выпил конечно не без этого где-то достал и пришли оба прощаться с ней одновременно ну и тут слово за слово за, слово за слово и в конце концов этот самый капитан из пистолета, прямо в живот, прямо в упор, парню этому выпустил. И, и меня Обывали опять же послали, и все уехали. Мы все время передвигались, передвались, а его нельзя было поднять. Значит, мне поручили сидеть. Даже, а даже что тогда с капитаном, его арестовали? Да, ну, я, ну, сразу, я думаю, что его или в штрафную, или... Это очень строго было с этим делом. Ну, у нас же не... суда не было. Сразу отправили его подальше туда, где... Понятно, понятно. Военные суды эти. Все, шли. Понятно. А где вы встретили свою любовь? Не в армии. Не в армии. Уже после войны. После войны. После да? войны, да. После... Вот, эти... вот это были два... два таких хороших парня, с которыми мы просто очень дружили. Потому что они были такие, знаете... А кто здесь на этой ну... фотографии? Расскажите, это пожалуйста. один из раненых. Он к нам попал с ранением в руку. Офицер, видишь? Офицер. Ордена, да, ордена он, много да, у него. он офицер. Он э, командовал. В общем, он был на очень высоких командных постах, потому что был очень толковый mm -hmm. человек. И он был сначала ранен в руку вот так. Это где-то был не у нас. Потом ему в руку опять попало опять попала осколок в ту же самую руку, говорят, что бомба не падает в одно и то же место, а вот осколок попал. Ну так нам приехал, мы очень как-то так подружились, все недолго были, и еще один был тоже такой молодой человек веселый, как раз они в одном, были в одной палате, и мы когда туда приходили, нам всегда было очень интересно поговорить, там, посмеяться и прочее. И вдруг через некоторое время получаем открытку на нас на всех, пишет девочки, я попался буду проситься к вам. Через несколько дней его привезли. Дело было зимой, значит, он был в каком-то там, скажу, дубленочке ну, дубленочка какая-то такая, ну, какой-то уже крупный был начальник, там майор или не помню, или уже подполковник. А тут только щели для рта и для глаз оставлены, все остальное забинтовано. И когда и, и он никому ничего не показывал, не рассказывал, но вот понятно было, что ему осколок попал в лицо вот сюда вот. Разбил вот тут все яму яму такую сделал, все зубы выбил, челюсть разробил, нос разробил, но к, к счастью, глаза не, не тронул. Не тронул. Да. И... А как его звали? Афиба. Ефим. Ефим. И когда я его увидела без этих, без бинтов, случайно, как-то я, я ж ходила там, то, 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 то в столовую, столовые офицеров делали, столовую отдельную земляночку, mm -hmm. чтобы им там, их там покормить, чтобы там, чуть культурнее, потому что солдат уже сядет и на коленях поест, там, в тесноте в нашей, а этим делали. И я туда вошла по какому-то, и вдруг его увидела, Ведь у меня, у меня прямо ноги отнялись, ноги, руки, я аж сомлела вся. Видели, какой он был молодой, это, красивый в вот начале и после того, как после такого да. страшного ранения, которое изуродовало ему да. лицо. На всю жизнь, да. Но он потом, потом его послали даже в Москву посылали на, на какое-то время, чтобы там хоть что-то ему тут сделали получше. Вставили зубы как-то ему там только швы наложили. Скажите, пожалуйста. Вас получается, а вы принимали, вы только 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 перевязывали как бы оказывали первую помощь, а потом нет, их... нет мы не первые мы не первые первые это обычный медсанбат. так но а потом уже перевязочный пункт да там перевязки первые делают и отсылают обычно в эвака госпиталь так. который сортирует быстренько сортирует, сортирует, кого в тыл отправлять в дальние там да, тыловые госпиталя, кого здесь туда, сюда, кого к нам. Но это при хороших условиях. Mm -hmm. Но когда нужно было спешить, когда бои были большие, мы все делали и первые раны перевязывали, нам прямо привозили вот, живое все это приносили, привозили. А операции тоже делали, вы принимали делали. участие при операциях? Ну, как-то когда. Вы поймите, за мой месячный срок, какая из меня была медицина? Медицина сложная, из меня не, не получалось. Я была палатная медсестра сестра. вот его при, привезут, положат, мое дело его выкахать уже там, значит его это, покормить, перевязать. Дать вовремя эту, эту, А потом вас, Под, когда вы их поставить. забирали уже дальше, эвакуировали э, в, наших раненых, то потом вас перевозили дальше на фронт. Так? Мы все время шли вместе с фронтом. Мы шли все время, это полк. Очень важно, чтобы вы рассказали, чтобы люди вас видели. А вы может все быть... это помните. помните. Я уверена, что вы помните всех, кого вы видели, кого вы перевязывали. Ну, все, Вашей памятью, как могу. вы рассуждаете, как вы говорите, в свои 91 год, видно, что вы э, как, как вчера все это помните. Да? Помню. Мало того, что я помню, я это еще и переживаю. Часа, заново, так что... Они вам снятся, да? Нет. Не снятся? Не снятся, они только так приходят на, на, на ум сразу, когда утром лежишь, вечером. Вы за них думаете, их вспоминаете? Ну, конечно, думаю, конечно, вспоминаю. А тут у меня вообще... Я даже вам обеим могу дать почитать. Но только конечно с возвратом буду умолять вас, если хотите. Конечно, конечно. Мне кажется, вам интересно будет. И вы тогда скажете, что там основное, а я могу это самое приготовиться. Что бы вы хотели пожелать вот нынешнему поколению, молодежи, вот понимаете, всем молодым людям, которые будут смотреть вас, будут вас видеть, слышать ваши воспоминания, что бы вы хотели им сказать? чтобы они были счастливые, чтобы они были свободные, чтобы они были умные, чтобы они думали над тем, что выбирают, чтобы они честно делали то, что делают. Ну, что еще можно им пожелать? Разве сейчас поймешь, кто прав, кто виноват? Ну, кто прав, ну, кто виноват? Партия одна, партия вторая, партия третья. Будет то же самое, те же слова, те же люди, те же страсти. И никакого толку не будет, я уже их видела и видела. Мы первым верили.